Внеочередной 10-й съезд Всеукраинского объединения «Солидарность» прошел в Киеве. В нем приняли участие 125 делегатов. Они приехали со всех регионов Украины. Одесскую область представляли глава местной областной организации Алексей Гончаренко и его первый зам Михаил Шмушкович. Та политическая сила, которая сегодня создается, это даже не партия. Это президентская гвардия можно сказать, политический батальон президента, который будет его поддержкой и который обеспечит реализацию той предвыборной программы, за которую проголосовали миллионы украинцев, в том числе большинство жителей Одесской области и одесситов. На съезде выбрали нового главы партии. Единогласно поддержали Юрия Луценко. Его кандидатуру предложил Юрий Стейтс. Новый руководитель уже заявил, первый шаг на пути к реформам – это смена старого правительства. Майдан усунул в архивку ганстерской пирамиды. Але на местах те самі обличия, те самі хабары, те самі відкати, та сама несправедливость. Правило встановлює парламент. А парламент у нас старый. Коалицию холеры Азарова заменила Также решили название партии. Всеукраинское объединение «Солидарность» теперь называется «Блок Петра Порошенко». Сам Петр Порошенко также побывал на съезде. В своем выступлении он призвал все демократические силы объединиться в единый блок. Коли я підписую документ, яким надаю згоду на використання моєї ім'я в назві партії, це не проста юридична формальність. Це позиція, яка демонструє в подяку не тільки членам партії, не тільки делегатам з'їзду, а всьому суспільству за те, вони о важности объединения демократических программы. сил на предстоящих выборах говорят и делегаты из одесской области. На ну, сегодняшний день мы уже не президентская, а парламентская президентская республика. И от выборов в парламент все-таки будет зависеть основное, как же будет жить страна дальше. И то, что этот процесс начался публично, открытый, с приглашением всех остальных демократических сил. На внеочередном съезде считаю, также рассмотрели важно. вопрос изменения избирательной системы. Делегаты единогласно поддержали борьбу за открытые списки.